Если скажут слово «Родина», сразу в памяти встает старый дом, в саду смородина, толстый тополь у ворот. У реки березка скромница и ромашковый бугор. А другим, наверное, вспомнится свой родной московский двор. В лужах первые кораблики, над скакалкой топот ног и большой соседней фабрики громкий радостный гудок. Или степь от маков красная, золотая целина. Родина бывает разная, но у всех она одна –